Сейчас мы для сказки сделаем кролика. Сделаем голову из двух частей. One zero zero one 0 1 1 0. такого замечательного кролика для сказки мы сделали.